Здравствуй, уважаемый слушатель нашей лекции. Вашему вниманию будет представлен краткий обзор результатов исследований молниевой активности. О грозах и молниях написано, рассказано и показано много. Мы будем искренне рады, если хотя бы часть из представленного нами рассказа вызовет интерес и сподвигнет к поиску большей информации о потрясающем атмосферном явлении, о грозе и молнии. Практически все люди Земли имеют представление о грозе как об одном из красивых и опасных атмосферных явлений. Много кто видел грозу. Меньше всего гроз возникает на крайнем севере. Холодный климат не способствует их образованию. На слайде приведена карта среднегодового числа дней с грозой на территории России. Красным цветом обозначена территория, где грозы возникают очень редко, менее 5 дней в год. Есть на планете Земля и места, где грозы наблюдают до 200 дней в году. Это так называемый маяк Маракайбо. Атмосферное явление, феномен которого заключается в возникновении молниевых разрядов без смены их местонахождения и без сопровождающих акустических эффектов, то есть без грома. Такая молниевая активность наблюдается в месте впадения реки Кататумба в озеро Маракайбо в Венесуэле. Молнии, возникающие в этом месте, видно с расстояния более 100 километров. Вероятность удара молнии в этом районе наивысшая в мире – 250 молний на квадратный километр в год. Больше всего молний возникает с 7 часов вечера до 4 часов утра. В среднем наблюдается до 28 вспышек молний в минуту. Несколько слов об истории изучения гроз. Первое представление об электрической природе гроз формируется примерно в начале XVII века. Весомый вклад в развитие теории атмосферного электричества в те времена внесли русские ученые Михаил Васильевич Ломоносов со своим соратником Георгом Вильгельмом Рихманом и американский просветитель, государственный деятель, ученый Бенджамин Франклин. В США в 1748 году Бенджамин Франклин сформулировал вывод, что гроза есть не что иное, как соединение двух противоположных электричеств, а молния – это громадная электрическая искра, которая, если попадает на хорошо проводящие тела, не оказывает никаких разрушительных действий на своем пути. Но при переходе через изоляторы от одного проводника к другому может причинить огромные разрушения, воспламенять и плавить предметы. Наблюдение, что молния ударяет преимущественно в остроконечные выступы, башни, мачты, деревья, навело Франклина на смелую мысль – попробовать извлечь электричество из грозового облака. И он это сделал, запустив во время грозы воздушного змея с привязанным к нему шелковым шнурком. Так была доказана электрическая природа грозового разряда. В последующем, в 1760 году, Франклин устроил первый молниеотвод, установив на крыше дома купца Веста в Филадельфии приемный железный стержень высотой в 3 метра и толщиной 27 мм и соединив нижний его конец при помощи проводника с землей. В России летом 1753 года Михаил Васильевич Ломоносов и Георг Вильгельм Рихман провели уникальный эксперимент, который был описан в газете «Русские ведомости». Сие наблюдение почитается за чрезвычайное. Из сего наблюдения явствует, что электрическая сила без действительного грома быть может. Ежели второе правда, то не гром и молния электрической силы в воздухе, но сама электрическая сила грому и молнии причина. Ученые при огромном стечении народа устроили пальбу из целой батареи пушек. Гром сотрясал небо, но электрический указатель ничего не показывал. 6 августа этого же года, когда оба ученых проводили наблюдение электрических явлений во время сильной грозы, каждый в своей домашней лаборатории, произошел трагический случай. Рихман приблизился к прибору на расстоянии полуметра, и в этот миг в воздухе появился синеватый огненный шар размером с крупное яблоко. Он подлетел к голове Рихмана. Раздался сильный взрыв. Ученый откинулся назад и замертво рухнул на стоявший сзади сундук. Как предполагают некоторые исследователи, огненный шар, убивший замечательного ученого, был шаровой молнией.
Осенью 1753 года была напечатана речь Ломоносова «Слово о явлениях воздушных от электрической силы происходящих». В ней ученый изложил свою теорию образования электричества в атмосфере. Она заключается в следующем. Существуют восходящие и нисходящие воздушные течения, ранее никем не замеченные. В то время как горизонтальные движения воздуха, то есть ветры, не производят электричество, восходящие и нисходящие потоки вследствие трения частиц паров друг от друга могут дать электричество. Грозы бывают чаще в 3-4 часа дня, так как именно в это время приземная часть атмосферы сильнее всего нагрета и легче и быстрее поднимается вверх. Если электрическая сила простирается до самой Земли, то даже при наличии грозовой тучи молнии и грома нет. Если же электричество до Земли не доходит, то облако передает его Земле круто, молнией и громом. Для предохранения домов от ударов молний нужно ставить в местах, удаленных от жилья, металлические стрелы, отводящие молнии в землю. Шло время, развивалась приборная база, уточнялась теория атмосферного и грозового электричества. На основе многочисленных фотографий и видеоматериалов с высокоскоростных камер, фактических измерений грозопеленгационными системами и датчиками, а также на основе результатов лабораторных исследований по формированию искрового разряда и триггерной молнии, учеными описана теория физических процессов, происходящих во время грозы. Разработаны рекомендации и технические решения по молниезащите приборов и инженерных сооружений. Технический прогресс позволил человеку рассмотреть неуловимый его зрением процесс формирования молниевых разрядов. Наиболее часто мы наблюдаем межоблачные молниевые разряды и молниевые разряды из облака в землю. Доля разрядов облака-Земля составляет около 10-20%. Условия для возникновения молнии образуются в той части грозового облака, где скопление заряженных частиц и напряженность электрического поля достигли пороговых значений. В результате ударной ионизации воздуха происходит процесс лавинного образования электронов. Затем, под влиянием фото- и термоионизации, формируются узкие каналы с плазмой. Эти каналы называют стримерами. Развитие стримеров имеет разветвленную форму, и среди стримеров выделяется один, который приобретает форму лидера. Завершается лидерная стадия грозового разряда на Земле или на каком-либо объекте на Земле. Далее берет начало стадия обратного главного разряда. Канал сильно светится и сопровождается электромагнитным излучением, которое фиксируется измерительной аппаратурой. После достижения главным разрядом облака уменьшается свечение плазменного канала. Данная фаза получила название «после свечения». В одном грозовом разряде отмечается до 20 повторных импульсов, а продолжительность самого разряда доходит до 1 секунды и больше. Природа повторных импульсов связана с постепенным притоком оставшихся зарядов в грозовом облаке к плазменному каналу. Лидер повторного разряда движется по уже существующему ионизированному каналу. Скорость его быстрее, и его называют стреловидным. Эта феерия молниевых разрядов, продемонстрированная на видео, происходила в течение 1 секунды. Для получения более подробных сведений о физике молниевого разряда мы просим слушателя обратиться к научно-популярным лекциям ведущих ученых этой области знания, кто как не автор своей работы сможет лучше ее представить. Наиболее важные и интересные результаты исследований естественной и триггерной молнии, а также длинной искры, полученные за последние 20 лет, представлены в лекции «Молнии в природе и в лаборатории» ученого мирового уровня Владимира Александровича Ракова. Александр Юльевич Костинский провел цикл научно-популярных лекций, тематика которых охватывает исторические и современные аспекты результатов изучения молний, а также касается и непростого вопроса существования шаровой молнии. Отметим, что лекций об эльфах, спрайтах, джетах в открытом доступе в интернете нет. Эдуард Мейерович Базелян, признанный специалист по заземлению и молниезащите, делится со слушателями интересными фактами из истории молниезащиты в России и мире, уникальными экспериментами с молнией, мировыми рекордами физики,
а также рассказывает, какие существуют и как работают современные системы молнии защиты. В своей монографии «Физика молнии и молнии защиты» Эдуард Миерович вместе со своим коллегой Юрием Петровичем Райзером отмечает: молния, если не сложнее, то уж во всяком многогранней длинной искры. Далее мы представим вашему вниманию обзор явлений, сопровождающих грозу. Эти явления демонстрируют, что молниевый разряд, как отдельный элемент грозы, не ограничивается пространством между облаком и Землей и представляет собой более мощный источник энергии, чем это оценивалось ранее. Для подтверждения последнего тезиса предварительно расскажем вам о молниях-рекордсменах, которые были представлены общественности 26 июня 2020 года экспертами Всемирной метеорологической организации. Самой протяженной в мире вспышкой молнии является однократная вспышка, которая была зарегистрирована в отдельных регионах южной части Бразилии 31 октября 2018 года. Эта вспышка преодолела горизонтальное расстояние в 709 километров. Стоит отметить, что средняя протяженность межоблачных разрядов составляет десятки километров. Наибольшая продолжительность однократной вспышки молнии составила 16,7 секунды, и такая вспышка молнии наблюдалась над северной частью Аргентины 4 марта 2019 года. Длительность разряда молнии, состоящего из нескольких компонентов, составляет в среднем 0,2 секунды и редко достигает 1,5 секунд. 10 августа 2019 года в районе Северного полюса произошла сильная гроза, во время которой молния ударила 48 раз. Национальная метеорологическая служба США даже выпустила специальный пресс-релиз, отметив, что это самая северная гроза за всю историю наблюдений, а такое количество молний и вовсе невероятное событие, так как оно характерно для тропических гроз. Ученые не смогли сказать, какие климатические процессы привели к такому событию, и признали, молнии являются ярким сигналом об изменении климата. Возможно, в скором будущем жителям Крайнего Севера посчастливится наблюдать грозы более 5 дней в год. 20 лет назад, в ночь с 5 на 6 июля 1989 года в истории изучения планеты Земля произошло важное событие. Джон Рандольф Уинклер, отставной профессор, 73-летний ветеран НАСА, направил на грозовые облака высокочувствительную камеру. Просматривая запись кадр за кадром, обнаружил две яркие вспышки, которые в отличие от молний шли не вниз к Земле, а вверх к ионосфере. Так, были открыты самые крупные из высотных разрядов в атмосфере Земли. Чтобы получить более убедительные доказательства, воодушевленный Уинклер дождался, когда Миннесоту накрыл ураган Хьюго, и в ночь 22 на 23 сентября снова записал на видеокамеру много подобных высотных разрядов над грозовыми облаками. Он описывает и публикует свои наблюдения в ведущих научных журналах. Статьи буквально вызвали шок у специалистов по астрономии, атмосферному электричеству, радиофизике, атмосферной акустике, физике газового разряда и аэрокосмической безопасности. Далее инициативу в исследованиях новых высотных разрядов подхватил исследователь НАСА Дэй Стэнтман, который организовал полет на самолете с высокоскоростными камерами на борту. И каково же было удивление Стэнтмана, когда только за один полет ему удалось снять около 200 таких вспышек. Именно Стэнтман назвал эти разряды спрайтами. С тех пор были организованы и частные наблюдения за спрайтами отдельных ученых, и специальные программы научных исследований. При этом были обнаружены и другие типы разрядов верхней атмосферы. Красные спрайты – это огромные, но слабо светящиеся электрические вспышки продолжительностью от 1 до 200 миллисекунд. Они возникают непосредственно над сильной грозой. Средняя высота появления спрайта составляет 50-90 км над землей. Средняя частота возникновения спрайтов по Земле составляет около половины или одного случая в минуту. Приблизительно 25% зарегистрированных спрайтов однозначно были связаны со сверхмощными отрицательными наземными разрядами молнии.
Было обнаружено, что отрицательные спрайты локализуются в основном в тропических регионах, ниже 20 градусов широты. Распределение спрайтов, возникающих после положительных молний, более хаотично. Положительные спрайты могут возникать и в более высоких широтах, до 50-55 градусов. Таким образом, возможно, что мощные положительные разряды, возникающие на территории нашей республики, могут также сопровождаться спрайтами. Фотографии таких спрайтов – дело будущего. Были выявлены некоторые особенности строения спрайтов. Самая яркая область спрайта – голова, располагается на высотах в среднем 66-74 км и имеет ярко-красный цвет. Над головой часто, но не всегда можно наблюдать тонкие вытянутые образования волосы, имеющие темно-красный цвет, которые отделены от головы темной полосой и простираются до высоты около 90 км. Кроме того, голова часто окружена диффузионным ореолом – гало спрайта. Гало представляет собой дискообразное распространяющееся свечение, которое очевидно является начальной фазой развития спрайта. Диаметр гало составляет около 50 км, а толщина около 10 км. Эльф – явление, которое представляет собой расширяющуюся плазменную структуру в ионосфере на высотах 75-105 км. Он имеет форму огромного тусклого диска или кольца. Явление было впервые задокументировано 7 октября 1990 года во время полета шаттла над французской Гвианой. Глобальная частота появления эльфов может быть оценена как 3,23 события в минуту. Установлено, что около 90% всех зафиксированных эльфов возникали после мощных молниевых разрядов над морской поверхностью. Время существования эльфов достигает 1 миллисекунды, и за этот период диаметр светового кольца увеличивается до 200-300 км и может даже достигать 500-700 км. Голубые струи или джеты были впервые обнаружены во время авиационной миссии Спрайтс-94 летом 1994 года. В ночь с 30 июня на 1 июля исследователи наблюдали за очень активной грозой на границе штатов Арканзас и Луизиана, США, и насчитали 56 случаев синих джетов. В ту же ночь удалось запечатлеть на камеру и более короткие вспышки, выстреливающие вверх из облака, которые назвали синими стартерами. Что интересно, стартеры были замечены в том районе грозовых облаков, где впоследствии выпал град диаметром 7 см. Синие джеты развиваются от вершин мощных кучево-дождевых облаков на уровне около 16-18 км и движутся вверх под углом конуса примерно в 15 градусов со скоростью порядка 100-150 км в секунду до высот 40-45 км. Общая протяженность джета достигает 20-25 км, а его поперечные размеры нарастают от нескольких десятков метров в нижней части до нескольких километров в верхней. Время жизни синих джетов оценивается примерно в 200-300 миллисекунд. Это гораздо дольше красных спрайтов. Как правило, джеты не имеют тесной связи с ударами линейных молний в облаке. Синие стартеры по своей структуре очень напоминают джеты, однако намного ярче и короче их. Длина обычно составляет несколько километров, а высота подъема ограничивается примерно 25 километрами. Скорость распространения стартеров колеблется от 27 до 153 км в секунду. Отмечается, что частота молниевых разрядов в облаке после появления стартера на короткое время существенно уменьшается. Гигантские джеты довольно часто путают с синими джетами, хотя есть ряд отличий между этими явлениями. Впервые гигантский джет наблюдался над мощной грозовой системой, которая располагалась примерно в 200 километрах от обсерватории Аресибо в Пуэрто-Рико в 2002 году. Это явление было описано как гибрид синего джета и спрайта. Верхняя часть имела темно-красный оттенок и напоминала спрайт, в то время как нижняя часть подобна синему джету. Были зафиксированы и другие явления выше границы облачности. Предлагаем слушателю познакомиться с ними самостоятельно. Описание представленных здесь явлений обобщено в обзорной статье Игоря Кибальчича, синоптика Харьковского регионального центра по гидрометеорологии, и доступно в сети интернет.
То, что мы видим на Земле во время грозы, несравнимо с тем представлением, которое разворачивается в верхней атмосфере. Основную роль в этом представлении играют малоизученные люминесцентные явления потрясающих размеров и, к сожалению, короткоживущие. Однако и обычный молниевый разряд заявил о себе в последнее время. Он может порождать гамма-излучение, ультрафиолетовые вспышки и даже выступает в роли своего рода ядерного реактора, который запускает цепочку сложных реакций в атмосфере. Решение этих загадок – это дело физики будущего. Может оказаться и так, что ключи к тайнам природных явлений уже давно найдены. Новое – это хорошо забытое старое. Любознательному слушателю предлагаем посмотреть небольшой видеорепортаж с создателями теории эфира, записанной в 2003 году, а также дополнительно познакомиться с лекцией Гвоздерева Алексея Юрьевича, размещенной на сайте фестиваля науки нашего университета. Спасибо большое за внимание и до встречи в будущем.